Сейчас мы будем устанавливать терморегулятор и реле. Для этого мы в проводе сделали вот такой вот надрез. Один провод будет в разрыве стоять терморегулятор, второй можно оставить цельным. Это если одну штуку подключаем. Так. Для этого удаляется аккуратненько реле. Сперва вот так вот откручивается блокирующий болт. На этой стороне крышки э, принципиальная схема подключения. Согласно ей мы будем сейчас подключать. Ну, все, наверное, на паузу потому что мы подключили. Э, тот провод, который у нас идет в разрыв, включили в позицию 1-2. А второй провод идет у нас цельный. Ну и в терморегулятор как бы в цепи не участвует. Все. Собираем терморегулятор в корпус. Крепится он двумя диплями к стене. Стена должна быть то место, вернее, где он должен стоять. На расстоянии полтора метра от пола, не подверженный лишним теплоизлучением, никаким непрямым солнечным лучам. Возле дополнительных источников тепла тоже он не должен находиться для как бы, правильной своей работы. Все, терморегулятор собран. Вольно.